Здравствуйте, дети! Сегодня мы будем изучать природные явления. Эбби, смотри! Тише, дети! Это ураган! Ураган – это очень сильный ветер. Мои волосы! Стойте! Кстати, дети, это ураган! Цимя, удержись крепче! К счастью, ураганы быстро заканчиваются. А это наводнение. Если дождь идет и не останавливается, в водовлеках и морях может выйти из берегов. Что происходит? Дети, это и есть наводнение. Не люблю воду. Следующее – землетрясение. Землетрясение – это когда земля трясется изнутри. Нет, ребята, все под стол. Ага. Кстати, дети, это землетрясение. Дети, лава очень опасна. О нет! Надо выбиваться отсюда! Идея! О! Yes! Сыня, скорее!